Добрый день, дорогие мои подписчики, дорогие друзья. С вами Елена Зорина. Я рада вас приветствовать на моем канале. Сегодня дождливая погода, дождь. Я иду под зонтиком, даже немного холодновато. Вот такая сельская дорога. Здесь я делала прошлое видео, когда цвели персики. Сейчас персики уже перецвели. Было очень жарко, почти до 30 градусов тепла, когда начали цвести персики, абрикосы, черешни, яблоки. И вот на Пасху, на католическую Пасху 4 апреля прилетел холодный ветер. И было очень холодно. Сегодня пошел дождь. Дождь, прямо дождь. Ледяной. Дождик ледяной. Вот такое. А мне надо еще идти и идти. Вот мусор после Пасхи насобирался. Вот сейчас я немножко вам покажу дорогу. А то я всегда шла полем. Иногда будет видно зонтик, но ничего. Потому что ветер дует, и мне зонтик идет за ветром. Вверх-вниз, вверх-вниз. Вот такая погодка нелетная. Нелетная погода сегодня. Здесь есть очень красивые виллы. А здесь есть даже такие заброшенные, кто уже никто не живет много-много времени. Вот такие живые изгороди красивые, скоро будут цвести. Там сады, сад, это слива. Такая изгородь с белым. Ну что ж, идем. Мне еще далеко идти. Ой, зонтик. Ветер мне срывает зонтик, и я пытаюсь его удержать. Но тяжело удержать. Сзади меня едет машина. Сейчас я немножко... О, какая большая машина. Это что, они едут на парнике, да? Едут на парнике грузить рассаду. Сейчас рассада идет в ход. Все ее садят. Она покупается. Вот так цветет лавровый лист. Время цветения лаврового листа. И цветет сейчас лавровый листик. Из поля. Никто им не занимается. Вот машина поехала на парнике. И будут грузить. Будут они грузить растения, рассаду. Сейчас я сколько смогу, столько засниму. Потому что одной рукой и рука начинает отмерзать, так холодно. Какие здесь цветы красивые, дерево вот такое цветущее. Жаль, что я не могу увеличить, потому что одной рукой
держу зонтик, другой рукой держу телефон, и мне очень тяжело справиться одной рукой. Ну ничего. А здесь вот живет кто-то, продает персики альбикоки челеджи. Смотрите, какие у него цветы. Я сейчас наведу, если у меня не украдет зонтик. А там у нее такой колодец. Я, кстати, сегодня все выключаюсь, невозможно. Все, на этом я с вами прощаюсь, невозможно. Дорогие друзья, продолжаю свое видео. Я возвратилась уже с этих полей. Там очень дул ветер в полях. Сейчас здесь есть дома, и немножко уже лучше. Закрывает ветер. Но сегодня холодно, очень холодно. Такой дождь с ледом. Что здесь новые нанотристы Давид и Денис. Ну все, выключаемся. И выключаемся, и выключаемся. Невозможно. Невозможно. Пусть эта машина уже приедет, а там или эта, или другая, все равно кто-то есть. Ну все, дорогие друзья, на этом я буду с вами прощаться. До скорой встречи, до следующего видео. Закрепла хвостами от дождя и от меня. Только нашу с вами встречу это дождь не отменял. Он стучался к нам в окошко 5 минут и ровно час. Ни ответа, ни привета не дождался он от нас. Кап-кап-кап, стучит дождик, тук-тук-тук, стучит дождик, тук-тук-тук. К нам стучится дождь в окно, тук-тук-тук, стучит дождик, тук-тук-тук, стучит дождик, тук-тук-тук, стучит дождик, тук-тук-тук.